Вот такое вот чудо мне досталось. Это старый, я так понимаю, старый, еще советский будильник. Под него просыпались, наверное, наши бабушки. Вот. Он в паутине, грязный. Но я проверяла, он рабочий. Я из него хочу что-то интересное сделать. Действительно, сейчас, если посмотрят это видео бабушки, они вспомнят его. А мы что-нибудь придумаем. И сделаем его красивым. Но я так думаю. И вместе с вами это увидим. Я отмыла будильничек этот. Помыла его. Протерла. И еще его я протерла спиртом. Обезжирила. Для того, чтобы потом покрасить и нанести декупаж. Вот. Теперь нужно его разобрать на запчасти, чтобы не запачкав циферблат, стекло. Будем разбирать. Ну вот, разобрала я наш будильник. Конечно, попыхтела, потому что не знаю, как все это делается. Они даже тикают, рабочие, поэтому я их и выпросила у хозяйки, что они рабочие. Вот. Что сейчас будем делать, мы вместе с вами увидим. Все разобрала. Здравствуйте, с вами Светлана. В начале ролика... и Саманта. Саманта, все. В начале ролика я вам показала, какие часы мне по случаю перепали. Не часы, а будильник. Вот мы его уже разобрали. Мы его разобрали, протерли спиртом, обезжирили все вот эти вот металлические части. И теперь мы будем его красить. Красить краской будем. Так вот, эмаль. Эмаль для окон и дверей. Но я красила и металлическое. Нормально. Все у меня получилось. Нужна краска белая, голубая, зеленая, какую вы хотите. Салфетки. Любые, какие у вас есть, какие вы нашли, какие вы присмотрели. Я вот нашла у себя салфеточки, но еще не решила даже, какие буду... Так, это что? Какие буду использовать. Вот хотела вам показать. Это летающая кружка. Выполнила на заказ 2 кружечки. Одна была в розовом исполнении. Нужно было девочке, поэтому и розовая была. Одна вот пока еще не нашла своего хозяина. Парящая, летящая кружка. Она выливает из своей чаши, чашка выливает ромашки. Вот такая вот. Итак, приступим. Открываем красочку.
кисточку. Я возьму кисточку такую маленькую, пока маленькую. И буду покрывать металлическая поверхность. Я хочу, чтобы он у меня был белый. И думаю, что покрыть его нужно будет не менее 3 раз. Потому что он уж настолько у меня старый. Пожилой, настолько он пожилой. Вот. Нанесем краску в один слой, дадим ему подсохнуть, этому слою. Затем нанесем второй слой, также дадим подсохнуть, и третий. И встретимся с вами. Итак, покрасили мы наш будильничек. Просушили феном. Как я и сказала, 3 слоя я покрыла. Но все равно проглядывает голубая краска. Так специально я сделала, чтобы все-таки он у нас выглядел старинным. Итак, выбрала я из многочисленных салфеток, я выбрала вот такую. Вот такая салфеточка. Она 3-слойная. Выщипала я из нее уже детальки, чтобы не занимать время. Вот такие. И сейчас будем, по-моему, декупажить. Я не говорю, что это правильный декупаж. Конечно, мастера своего дела, они делают это профессионально. Я делаю, как я делаю. И все равно приятно. Итак, берем детальку, примеряем к ней то, что я выщипала, прикладываем, примеряемся, как это будет смотреться. Берем маленькую кисточку и клей ПВА. Так, лишний клей мы смакиваем. Так, примеряемся и проклеиваем. Лишнее мы загибаем. Выгоняем пузырьки, чтобы пузыречков не было. Аккуратненько, не спешим никуда. Берем следующую деталь. Где дырочка, мы не заклеиваем, потому что нам же нужно будет собрать его, я так думаю. Вот насчет того, что собрать, я, наверное, все-таки попрошу своих мужчин мне помочь. Потому что я в технике никак. Я разбирала его очень сложно. Там винтики, шпунтики всякие. Для меня это. Вот. И вот так вот мы проклеиваем. Лишнее мы загибаем. Картинку вы можете выбрать любую, какую вы хотите. Пузыречки мы выгоняем. Так, здесь у нас опять дырочки. Мы их пропускаем. Выбираем картинку. И проклеиваем. Ну, по-любому он будет лучше выглядеть, чем выглядел до того, как я его прихватизировала у хозяйки.
Итак, нанесли картинку мы на заднюю часть нашего будильника. Пришлось дырочки все-таки заклеить. Но я так думаю, когда мы будем одевать механизм, они просто проткнут и ничего страшного не будет. И боковую мы тоже также продекупажили. Остался нам часовой механизм сам, циферблат. Я думаю, его тоже мы немножечко продекупажим. Ой, с техникой я никак не ложу. Так. Сейчас мы разберемся. Вот так. Вот сюда вот цветочек я как бы вклеиваю. Пузыречки мы выкинем отсюда все. И вот я вырезала бабочку. С другой стороны, опа, у меня будет бабочка. Опять же, серединочку циферблата я не стала прокрашивать, так как хочу, чтобы она все-таки была такой старинной. Я думаю, они лучше все же будут смотреться, чем были. Я повторяю, что я не специалист, но и даже не претендую на специалиста декупажа, но просто экспериментирую. Ведь все мы имеем право на эксперимент. И так как я веду свой канал, я просто хочу вам показать, как я это сделала. Вот и все. Так, сейчас у нас это все просохнет, и мы будем собирать будильник. Вперед! Ну что, мы собрали будильник, который покрасили, продекупажили. И вы помните, какой он был и какой сейчас. Внутри на циферблате у нас цветочек и бабочка. По краю у нас проходит тоже цветочный орнамент. Ну и, конечно, спинку мы не обошли вот таким вот цветочком, букетиком. Я думаю, очень даже симпатичный. Но нужно какую-то изюминку все-таки добавить. И я сделала вот такой вот бантик розовый, так как будет стоять в комнате, в спальне. Я решила приклеить этот бантик. Можно приклеить горячим пистолетом, но я не стала его доставать. Достала клей-момент. И быстренько мы его приклеим. Куда бы нам его приклеить? Вниз или наверх? Наверное, все-таки сделаем вот сюда, вот в бок, наверх. Будешь ты держаться или нет? Ну, нужно время, чтобы его попридержать, конечно. Давай, держись, друг мой, бантик. Итак, вот такой будильник у нас получился. И я хочу обратить внимание, что он исправный, он ходит. Да, я уже сказала, что он ходит. Наверное, слышно. Да. Под такие будильники просыпались наши бабушки, наверное, на работу. Ну, я думаю, что во многих домах, возможно, остались такие будильники. И можно уже по своему вкусу и по своим фантазии, по своей придумать какой-то декупаж вот такого будильника. Ну, а с вами была я, Светлана. Пока-пока, до новых встреч.